Ты посмотри, какие они счастливые все ходят. Тунеядцы, они, наверное, просто не работают. Погода сегодня хорошая, пишут. Хоть бы ливень долбанул. Какие прям все неприятные. Праздник, что ли, сегодня какой? Дети в мячик играют, хоть бы он у них лопнул. Эти, смотри, пара счастливая за ручку держится. По-любому друг другу изменяют. Дворник метет. Не туда метешь! Это как тесто замешивать, надо в другую сторону. Вышла с салона красоты. Сейчас надо пойти и сказать, что ее некрасиво постригли. Кривовастенько. И на салон красоты жалобу накатать. Бабки на лавочке собрались, смотри. Опять новые таблетки дегустируют. По-любому наркоманки. Смеются, обсуждают кого-то. Небось опять про меня сплетни собирают. Я вам покажу. Алло, полиция? Тут женщины странные в платках с утра на лавочке сидят. И таблетки какие-то друг другу подсовывают. Проверьте. Алиса, вызови-ка мне такси. Куда хотите поехать? Печальная область, тоскливый район, город Грусть, проспект Разочарования, дом 13. Это слова из песни? Это слова из моей жизни, дурочка. Иногда вот вроде работаешь, и вроде друзья звонят, тёлки есть, а выходишь на улицу мусор вынести, блядь, и приумный у нас, что-то не так. Слушай, то ли осень на меня так влияет, то ли я не пойму, хандра какая-то, настроение ноль вообще. Ты что задумался, что-то случилось? Да слушай, что-то в жизни хочется чего-то поменять. Видно, когда ждешь и скучаешь по людям, которые сейчас веселятся, и им хорошо без тебя. Такое чувство, как будто бы тебя и не существовало. И нет настроения? Нету. Где нам найти твое настроение? Не понимаю я. Что случилось? Грустно. А поподробнее можно, котик? Грустно, приглустно, переглустно. А что там у тебя с усыц за спиной? Это тебе, котик, чтобы было не грустно. Ой, это все мне? Ты такой тесуедный чувачок, если честно. Грустишь или мне показалось? Ты никогда не грусти, ладно? Вот тебе цветочек.